Благословен ты во имя Господне, Бог Господь и явился нам. Верую, Господи, исповедую, как ты есть, воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедший мир грешный спасти, от них же первый есть маз. Еще верую, как сие есть самое пречистое тело, самое честное кровь твоя. Молюсь об тебе, помилуй меня, проси меня о прегрешении моей вольной и невольной, словом же делом же вене и невине. Исподоби меня осужденно причаститься, причистые Твои таинства, оставление грехов моих вечно. Аминь. Вечере Твои тайны, единственный Божий причастник, аминь, прими, не по врагом Твоим тайну поверь, мне лобзань, бедомяка, Иуда, ну-ка, разбойник исповедуйте, помилуй меня, Господу, Царь Святой. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение, причистые Твои тайны, новое исцеление, души и тела, аминь. Причистые тело и Твое, Господа Бога, Спаса нашего Иисуса Христа, причащается Твоего. Аминь.
Господи, спаси людей Твои, благослови, достояние Твое, исполни церкви, сохрани святи любящие благолепие, дому Твоего. Ты тех воспрошай божественной силы, не остави нас, уповающих на Тя. Мир мирови Твоему даруй, церквам Твоим, священникам, всем людям Твоим. Яко всякое да не благо и всяк дар совершен свыше, исходя и Тебе, со свет, в Тебе славу и благодарение, и поклонение высылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Вот имя Господне благословено отныне и до века. Вот имя Господне благословено отныне и до века. Вот имя Господне благословено отныне и до века. Благослови Господа на всякое время. О Господи, похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его в купе. Взыска Господа и услышаня, и от всех скорбей моих избави меня. Приступите к Нему и просветитесь, и лица ваши не постыдятся. Все нищего звай, Господь услышай, и от всех скорбей Его спаси. Ополчится ангел Господень, крест боящихся Его избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь. Блажен муж и же уповает нам. Бойтесь Господа все святые Его, яко не слишения боящимся Его, богатя обнищаши из алкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. Кто из человек, хотя и живот, любит, не видите благи. Удержи язык твой от зла, и усне твои ежи не глаголоти всти. Уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши Его в молитвы их. Лицо же Господне на творящие злая, еже потребите о земле память их. Воз ваши праведные Господь услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многих скорби праведны, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь всякость их, ни едино от них сокрушится. Смех грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, того благодати и человека любим, всегда ныне присно и во веки веков. Аминь. Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и
ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Наш молитвами Пречистая Своя Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносных отец наших, иже во святых отца нашего Иоанна, архиепископа Константина града Златоустого, и святых отцов Первого Вселенского Собора, их же и память ныне совершаем, и святых праведный Бог Отец, Акиман и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.